Душа порой бывает очень твердой, пусть ветер смерти яростный жесток. Цветок души не шевельнется, гордый, не трогнет даже слабый лепесток. Нет скорби на твоем лице ни тень, нет в строгих мыслях суеты мирской. Писать, писать, одно тогда стремение владеет ослабевшей рукой. Беситесь, убивайте, страха нет, пусть ты мне болен, но вольна душа. Лишь клок бумаги, чистый бы поэту, огрызок бы ему карандаша.